Починаємо ми з тої теми, яка сколихнула Україну футбольну Україну вчора. Ситуація склалася у харківському металісті. Команда була готова не вийти на поєдинок проти Олександрії. Хоча, от пересторога того, що команда може не зіграти поєдинок чемпіонату, була ще минулого тижня на матч проти зорі. Деякі футболісти і, взагалі, команда могла і не вийти. Що відбувалося протягом цього тижня від поєдинку між Зорею до поєдинку проти Олександрії, Намагався відстежувати Дмитро Поворознюк, який був гостем бази Харківського металіста. І зараз він вам це представить у своєму матеріалі. Сонячний осінній ранок, мальовнича природа, затишна тренувальна база нового покоління. Збоку ця локація виглядає як місце роботи успішних та заможних футболістів. Насправді ж тут базується команда, яка наближається до свого зникнення. У нас практически вся команда сейчас живет на базе. Вот это проблема, что у нас 20 здоровых мужиков живут на базе. Это проблема. Это достаточно, знаете, такое, ну, это уже формирования серьезное. Так можно найти спартанцев, они победнались оттуда. Как спартанцы закончили, вы знаете? Поэтому нам не очень хочется погибать. Тут осталось действительно мало людей, профессионалов. Девочки на кухне, которые, да, там, из топора творят чудеса. И там... Наши администраторы. И ну, Василич массажист один остался. Ну, вы представляете, как одному массажисту растереть 25 футболистов. Раньше только три человек поле накрывали. И поле с подогревом Работал подогрев. Там тренировались, когда холодно. Сейчас вы видите. Раньше везде ни листика не было при Александре все там, Вся трава зеленая была до позднего времени. Но сейчас вы видите, уже вокруг Бурьян начинает расти. База не отапливается, ну, вот эти ребята отапливают кондиционерами. Батарея это для антуража у нас так просто находится. Ну, она теплая, но не от того, что она греет от того, что я ее нагрел кондиционером. Вы там предупреждали, наверное, что приехали. Ну да, приехали, поснимали. Но вот поле это не стригли там 2-3 месяца, как бы, и тут куча листьев было. Сегодня приехали, оно пострижено. Ну, совпадение, как бы, ну, я думаю, что это вряд ли, как бы. Ну, каждому, ну, бог судья всем, он, как бы, все видит. Вот приехал на просмотр еще один боец, видите? Желание у него хоть отбавлять. Футбол, правда, не может играть. Но он уже здесь освоился, может шнурки ему тут подлатать. Каких а, грошей не требует. Ему да. Но я же говорю, к сожалению, он футбол только не умеет играть. А так он ничего, парень. Этого парня назвали Назик. Назик? Назик, у... Назик уехал, он как раз появился на базе. Говорит, О, Назик привернулся. Через многомесячные борги по зарплате Сергей Назаренко пошел из команды. Тренером «Металлиста» стає и важче зібрати 18 гравців для заявки. А кадрові втрати продовжуються. Мы, к сожалению, прекратили сотрудничество по ну, причины, скажем так, они на поверхности лежат. Это Сергей Рудыка и Кулиш. Если нам вдруг запретят, а это вполне реально, запретят трансферы, то тогда это... многие еще не не, не дают себе отчет, что, что может произойти. Есть большая огромнейшая угроза того, что клубу будет крайне тяжело выжить после зимы. Пораважная більшість футболістів футболистов Металлиста не пам'ятають, когда в последний получили зарплатню и не имеют уявлення, когда все стабилизируется. Но у меня есть семья, которая тоже мне спрашивает, зачем ты туда ходишь, если там ничего нет. Поэтому на эти вопросы тоже приходится отвечать. И я хотел бы тоже задать вопросы руководству. До зимы доиграем 100%. А там уже, наверное, в целом уже не от нас зависит. Это ну, 100% зависит не от нас, потому что тут уже принимать решение федерации, что будет дальше и в целом с «Металлистом», и так же само с нами. Футболисты тоже не могут быть э, годы без зарплат. Ты как снежный комонок проблемы накапливаются, накапливаются, и что дальше? Я не знаю, выход. Может, наши руководители знают, но, к сожалению, они нам не говорят. Я за то, чтобы что-то помогло. Знаете, если мне кто-то сказал какой-то рецепт, что оно поможет, там, поехать там, в Москву, сделать какое-то, организовать еще что-то, ну, там, достучаться как-то, то я бы, ну, мне сказали, что это действительно поможет. По по чему достучаться? Не, ну достучаться до наших руководителей, ну, которые хозяева команды, которые, я же говорю, чтобы они обратили внимание на нас. Ну как, еще на коленях к нему приползти? Или, как говорили, поехать в Москву пикет устроить, но в Москве больше трех не собираться на улице. Сразу ОМОН наезжает и пакует. Не, ну мы надеемся на человека, который, опять же, который придет, может, захочет купить этот клуб, там, как они договорятся, эти долги там вот, пойдут в счет оплаты. Я же, мы не знаем. На початку 2015 року 14 футболістів металіста влаштували бойкот через фінансові заборгованості клуба. У кінці 2015 року ситуація може повторитися. Ми год назад теж намагалися бойкотувати, але Ви ж бачили, только Разговоры какие то походили, там дві передачі показали що проблема, і все на год затихло. А п'ять час чемпіонат танцю под опять начали. От ви приїхали. Все все знают наши проблемы, федерация знает, премьер-лига знает, все знают наши проблемы и никто ничего не реагирует, никто ничего не делает. На уровне э, европейском ну, страна неплохо выглядит в целом, нормально играем рейтинг там для сборной, рейтинг для клубов, а вот в плане чемпионата сейчас катастрофа. Я думаю, что нужно в целом сесть, всем встретиться и обговорить, и как-то помогать, придумать. И ну, это же 21 век. Да, просто сейчас. Выйти, сорвать матч, это легко сделать. Но если в этом целесообразность, там встряхнуть общественность, я думаю, люди, которые видят, которые слышат, они все прекрасно понимают. Ничего это не решает. И никогда не решало. Никогда не решало. Ультиматуму ничего не решали абсолютно. Ваше дело профессионально относиться к своей работе. То, что это обидно, конечно, Дим, ну, я уже говорил, сейчас, по большому счету, для наших футболистов это не профессиональный спорт, это хобби. Ну, и поиграть за металлистов. Просто многие ошибаются, думают, да вы уберите этих, возьмите молодых. Никто не будет играть бесплатно. Никто. Я готов, я за себя скажу, я готов поставить на кон, мне там должны за 6-7 за месяцев зарплаты. Я могу сказать, я откажусь от этих денег, там поставлю их на кон, как бы мне не будет никаких претензий. Но ну, вы приедете, там скажите, выиграйте эти две игры, как бы я, мы получим по одной зарплате, всех там рассчитаем или что. Чтобы мы видели, что знали, что за нас кто-то переживает. Но я так спокойно говорю, потому что я уверен, что этого как бы не будет. Ну, это безразличие, я же говорю, вот это самое больше убивает. У пятницу 27 листопада автобус металлиста выехал до на матч чемпионата України. Напевно, по дорозі футболісти розмірковували, як можна звернути на себе увагу керівництва клубу.